Вітаю, це проект Світовий Рівень. Сьогодні у нас в гостях надзвичайний повноважний посол Королівства Норвегії в Україні Йон Ельведал Фредриксен. Вітаю вас, пане посол, в нашій студії. Дякую, дуже дякую за запрошення брати участь в сьогоднішню програму. Трохи говорити про свою країну. 17 травня у Норвегії відзначають День Конституції. Хвалення основного закону відбулося як відомо майже 200 років тому. Так а от як в вашій країні відзначатимуться державне свято? Я продовжував російською мовою. Тобто я свободно не говорю по українську в нашій країні, в Норвегії, ми відмітимо це з парадами дітей. Это такая очень старая традиция, которая началась уже э, э, в XIX веке, э, когда один известный норвежский писатель предлагал такую форму э, празднования этого дня. И э, это до сих пор, скажем так, э, признак нашего национального праздника, что все дети э, во всех городах, они идут в парадах, они поют э, т, э, ну, традиционные такие песни для этого дня. И в столице, восла, король и королевская семья стоит на балконе и приветствует парад детей. Кроме этого, после этой официальной части люди собираются дома с друзьями, соседами и, и тоже продолжают празднование, конечно, вместе кушают и, и тоже поют песни и так далее. А можливо в Україні будуть відбуватися якісь заходи пов'язані саме з ним Конституції Норвегії. Я думаю, що в любой посольстве в любой норвезькой посольстве мира буде відмітить этот день. А, правда, это у нас в вихідний, но тим не менше это для посольства робота. І у нас буде прийом для своїх соотечественників, які живуть в Україні. и э, тоже дру, других гостей. То есть э, будем отметить, э, и э, в Украине или в Киеве тоже работает э, хор, э, который состоит из э, ну, членов хора из разных э, стран Скандинавии, они тоже будут выступать у нас и, и петь песни. То есть будет интересно. А скажіть, будь ласка, чи можуть сьогодні українці вільно відвідати Норвегію для того, щоб ознайомитися з життям вашої країни, культурою якимись національними традиціями? А, ну, як сказати, э, я чувствую, коли я работаю в Україні, що є інтерес в нашій е, Конечно, приехать к нам – это самый хороший способ познакомиться и, и видеть, как живут норвежцы, как мы работаем и, и какие у нас традиции. Кстати, вот хочу сказать, что в Норвегии сейчас живут ну, приблизительно 4000 украинских граждан, которые очень хорошо интегрируются и которые знают нашу жизнь, и которые Каким-то образом являются э, послами вот э, Норвегии э, в Украине. Э, э, С это, конечно, вот э, Норвегия и Украина это не соседы, и э, у нас э, не так хорошо знают вашу страну, к сожалению, и, и, и наоборот, потому что может быть, более известно здесь, в другой стране, Но мы стараемся э, немножко там э, о своей стране и устроить мероприятие, которое показывает, кто мы. А чи легко сьогодні звичайному українцю отримати візу, щоб поїхати у вашу mm -hmm. страну? И, І, можливо, яка тенденція за последние роки, сколько ваше посольство видає віз? А визу можно у нас получить по шенгенскому режиму. Норвегия ⁇ это не член Евросоюза, а мы являемся членом э, Шенгена. То есть э, у нас получают э, обычную шенгенскую визу. И можно тоже посетить Норвегию, если уже есть шенгенская виза. Мы работаем с другими посольствами Скандинавии. У нас есть скандинавский визовый центр, который принимает э, все заявки разработает эти заявки потом центр отдает заявки посольствам чтобы мы тогда приняли окончательное решение и я бы сказал что у нас не, не, не сложно получить визу и мы знаем что сейчас будет в следующем году наверное будет новый такой соглашение между шенгеном и украиной и мы, конечно, будем подключиться к этому соглашению, когда он будет реализоваться. И и тогда будет еще легче для некоторых категорий. Я хочу сказать, что у нас никаких проблем с украинскими гражданами, которые посещают Норвегию. Это вообще э, группа, которую мы с удовольствием принимаем у нас в стране. И и э, с вашими гражданами очень легко работать, скажем так, э, что касается виз. И, и э, я говорю не только о туристов туристах потому что много приезжает тоже посетить русей на комедировки и так далее там разные категории есть ну в основном без без всяких проблем вот несчет давно вы ви видывалась рабочую поездку за карпатскую mm -hmm. область что вас заинтересовало в этом регионе ну в основном конечно как посол я должен посетить все регионы Украины но э тоже э, интересно вот посетить регион, который имеет э, особенную историю, который немножко отличается от центральной Украины, от восточной Украины, э, и тоже пограничный регион. Это для нас как раз интересно. Почему? Потому что Норвегия тоже э, страна, которая имеет границы не только с канадскими соседами, но тоже э, с Россией, с Российской Федерацией. Это наш сосед, э, хотя вот история немножко другая, чем Украина. <связывая> и у нас э, на границе с Российской Федерацией на севере цели э, ряд там пограничных проектов, э, пограни специальный пограничный режим и так далее. И э, в Закарпатье вот такой э, совместный пограничный режим для местных жителей работали уже некоторое время Я с Венгрией, с э, Словакией у вас. Я хотел э, немножко вот, лишь об этом познакомиться. И э, еще что э, на будущее э, мы с норвежской стороны будем поддерживать пограничные э, или транспограничные проекты э, между Словакией и, и э, Сакарпатией. Это связано с э, той поддержкой, которую мы оказываем, э, э, скажем так, новым, э, так называемым новым членам э, Евросоюза. Э, как это как э, часть нашей э, как раз соглашения ассоциации с Евросоюзом. А взагалі ваша держава поддерживает евроинтеграционные прагнення Украины? Конечно, а. да, мы, мы мы поддерживаем такой процесс. Почему? Потому что, ну, конечно, как э, мы не шли Союза и мы не являемся, скажем так, заинтересованной э, стороной стороне на прямую вот, тот процесс, который идет между Украиной и Евросоюзом. Но мы поддерживаем евроинтеграцию в широком смысле, в том числе и ассоциацию с Евросоюзом, потому что у нас есть свой опыт евроинтеграции. С 1994 -го года, -го года, когда мы отказались от членства Евросоюза, мы развили свое отношение с Евросоюзом. Мы являемся сейчас членом внутреннего рынка Евросоюза. И нам тоже надо было изменить цели ряд законов и вообще приспособить свою страну к сотрудничеству с Евросоюзом. Как я сказал, мы тоже член Шенгеном и так далее. И я уверен о том, что у нас есть богатый опыт, который должен э, поинтересовать Украина, когда Украина э, подпишет свой согла соглашение ассоциации с э, Евросоюзом. Х если позвольте, я хочу добавить, что для нас евроинтеграция это тоже более широкий проект. Это ну, Норвегия, Украина, мы оба члены э, э, Совет Европы. У нас есть э, общие там... Э, э, обязанности перед, перед Советом Европы, которые мы должны выполнить. И мы являемся одним из самых активных доноров совместной программы акций между Советом Европы и Украиной. И поддерживаем евроинтеграцию и, и по этой линии. И э, Норвегия всегда тоже э, был один из э, самых скажем так, активных э, стран э, в организации ОБСЕ. Э, мы видили как э, или мы видим сейчас, как э, Украина хорошо работает своим э, председательством в ОБСЕ, поддерживаем этот председательство и, и э, в, в общем-то я думаю, что у нас есть общий интерес в развитии ОБСЕ. как Вся європейська організація. От у 1992 році між Україною і Норвегією були встановлені дипломатичні відносини. Але вже минуло більше 20 років, але стосунки між країнами ще не настільки стісні. От що заважає можливо розвивати політичні взаємовідносини України та Норвегії? Ну, це вже, мабуть, 20 років уже і. Конечно, вот очень сложно планировать, как развивать отношения в ситуации, когда один из партнеров идет через процесс, скажем так, трансформации на рыночную экономику и, и строит свою независимость и так далее. Но я думаю, что нам все-таки удалось налаживать неплохие отношения на политическом уровне. Есть контакты. Пример: Украины Азаров посетил Норвегию в ноябре месяц прошлого года. У нас недавно был сет нашего министра рыболовства. И по тем сферам, где есть совместные интересы, у нас есть контакты на всех уровнях, я хотел сказать. Что касается экономики, есть неплохая торговля, но достаточно традиционное мы э, продаем рыбу в Украину и э, с Украины мы покупаем прежде всего стаи, э, химические продукции и, и сырню А какое место Украина занимает у, у торговых отношениях вашей Украины? Э, я не помню вот эту статистику точно, но могу сказать, что для нас Украина, что касается э, рыбы, это э, девятое э, скажем так по, по объему рынок для норвежской рыбы, педагогических видов видов рыб и и, и лосос тоже. И все-таки у нас баланс торговли негативный, то есть Украина все-таки экспортирует больше к нам, чем наоборот. Но достаточно такой ровно все-таки. Мы хотели, чтобы Прошел процесс диверсификации торговли между нашими э, странами. И один э, способ для этого это э, соглашение о свободной торговле между странами Эфта, то есть Норвегия, Швейцария, Исландия и Украина, который был подписан в прошлом году, не только подписан, но тоже был, э, вступил в силу в прошлом году в июне месяц. Полгода, это, это 8 месяцев, это не так много. Мы пока ждем э, конкретных результатов, но мы сейчас работаем активно, чтобы распространять информацию о этой соглашении, потому что это должно и поинтересовать э, маленький и средний бизнес Украины, найти себе тоже рынок э, в этих странах, то есть Норвегии, Швейцарии прежде всего, наверное. И, и наоборот, я уверен в том, что у нас есть э, предприятия, компании, которые... Э, щоб не получить новые возможности смотреть на Украину, э е, учитывая ті умови, які є в ети соглашенні. Тобто, это э е, все-таки новіше і і ми будемо працювати з це. На вашу думку, чи варто сьогодні розвивати спільне підприємництво, щоб разом співпрацювали підприємці, бізнес України та Норвегії, зважаючи на деякі негативні тенденції в економіках окремих країн Європи? Ну, е Во-первых, хочу сказать, что совершенно верно у, у Норвегии э, немного инвестиций э, в Украине. Э, самая большая инвестиция это когда э, тело, компания Telenor, самая большая э, телекомпания в Норвегии, создала Киев Стар в Украине. Сейчас эта операция идет через э, Россию, Венпл. Но это все-таки норвежские инвестиции. Кроме того, у нас есть некоторые достаточно крупные предприятия, которые сделали инвестиции в Украине в сфере IT. Ну, мы хотели увидеть больше. Общий европейский кризис ⁇ это, конечно, одна причина, что это не так активно и быстро идет. Другая причина ⁇ это, как я уже сказал, у нас плохо знает Украина раньше вот когда наш бизнес смотрел на Восток, смотрели прежде всего э, или на Российскую Федерацию, или на Прибалтийские страны. Потом э, были некоторые э, попытки вот э, с, с наших предприятий э, найти себе рынок или э, объекты инвестиций в Украине через Прибалтику и так далее. И э, до сих пор есть такие там проекты, но, но может быть не, недостаточно и Привлекать норвежские инвестиции сюда – это тоже общая, скажем так, работа, которая стоит перед нами. И с другой стороны, я не знаю конкретно о украинских инвестициях в норвегии То есть это это действительно вот вызов и для нас, и для украинской стороны. Хотя, может быть, есть какие-то перспективы на будущее. Сейчас развивается более активно собственные энергоресурсы Украины у нас есть э, достаточно мощный э, э, кластер э, э, энергетичных э, предприятий, которые могли э, работать э, в Украине. И э, тоже на будущее э, не исключено, что э, украинский рынок интересен для таких предприятий в Норвегии, Норвегии которые развивают э, э, Виражування риб. Це може бути і на суші, це може бути і на берегу нового це перспектива. От крім цього, Норвегія зарекомендувала себе в Європі як надійний постачальник нафти і газу. Чи можливо сьогодні говорити про розвиток співпраці у саме у цій сфері між Україною, адже це питання для нас актуальне сьогодні. Mm -hmm. Это очень актуально. Норвегия – это поставщик нефти и газа достаточно такой долгосрочный, и наши предприятия в основном имеют контракты и с французскими предприятиями, немецкими, Голландой, Италией и так далее. И, и трубопроводы из Норвегии идут в эту сторону. То есть, например, эксплуатировать нефтегазы из Норвегии в Украине не, не так просто. Но это, это не принципиально исключено, конечно. Это коммерческое дело, это не государственное дело. Вот норвежское государство получает налоги из, из газового бизнеса и... и нефтекомпании, но э, норвежское газодуластво э, не продает нефть и газ. Это коммерческие дела э, для наших предприятий и для других международных предприятий, которые работают на, на норвежском шельфе. Поскольку мы парламентский телеканал, э, хочу вас запитать, как вы оцениваете роль парламентов двух стран в отношениях Украины и Норвегии? Вы знаете, что э, в основном Хочу сказать, что парламентские отношения всегда важны, чтобы э, политики, которые работают не только в правительствах, но тоже в э, парламентах встречаются и, и познакомиться. Э, это может быть по линии партии, это может быть по линии комитетов, там разные варианты есть. И такие отношения были, такие отношения есть. Э, конечно, парламент в Норвегии э, это самое, скажем так, это, это главный э, учреждения власти, если можно так сказать. У нас есть такая поговорка или традиция сказать в парламенте, что вся власть в этом зале. И это значит, что норвежский парламент принимает самое главное решение страны. Правительство в Норвегии исходит из большинства парламента, то есть это чисто Парламентаризм и, и премьер-министр тоже э, представляет большинство э, парламента. Э, и э, можно сказать, что парламент в Америке это святое дело. Э, вернемся к первому вопросу. Мы э, про, проснем Ген Конституции. Эта конституция почти 200 лет, в 1814 году это было принято. Мы могли бы, конечно, отметить тоже день независимости. В 1905 году Норвегия стала независимой от Швеции. Но для нас, наверное, важнее, важнейшее, что мы получили свою конституцию и свой парламент уже в XIX веке, потому что с новым парламентом, с новой конституцией Король Швеции и Норвегии, он стал королем в двух странах, и парламентаризм начался уже в это время, и поэтому для нас это, наверное, главное. Ну и на завершение коротко. В целом, вы задоволены ревным спиупраци Украины и Норвегии? Я думаю, что посол не должен быть доволен, потому что всегда надо развивать дальше, более активно и и. и это в сфере бизнеса, это в сфере культуры, это в сфере политических отношений. Но мы работаем над этим. И э, э, я уверен о том, что у нас еще впереди есть э, много проектов, э, и, э, которые могут быть полезным, э, полезными для, для обоих сторон. Хочу сказать, что у нас есть э, программа, э, когда будет вот, наше министерство, министерство Наталья Норвегии поддерживать. Инициативы и проекты между норвежскими и, и украинскими организациями в целых э, ряда разных сфер. Это, это демокра развитие демократии, это энергоэффективности, это э, поление средств массовой информации. Там есть разные проекты, <coughs> которые тоже, э, я думаю, что... Дають э, много представників э, гражданського общества і тоже правительство організації познакомить друг з другом. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що відносини наших країн будуть і надалі розвиватися. Нагадаю, ми спілкувалися з надзвичайним повноважним послом Королівства Норвегії в Україні. Залишайтесь на парламентському. На все добре!